Миллионер-гендиректор насмехался над своей скромной сотрудницей, но когда она появилась на гала-вечере, он не мог поверить своим глазам. Зал заседаний Carter Enterprises сиял роскошью. Современный, безупречно оформленный, наполненный самыми проницательными умами в бизнесе. Сотрудники в дорогих костюмах, элегантных дизайнерских платьях, блестящих туфлях. Все, кроме Эммы Брукс. На дальнем конце длинного стеклянного стола она сидела в простом свитере бежевого цвета, чуть поношенном на краях. Ее черная юбка была самой обычной. Никаких брендов, никаких люксовых аксессуаров. И Николас Картер, генеральный директор компании, заметил это. Он всегда замечал. Сидя во главе стола, Николас излучал силу и уверенность. Его холодные голубые глаза пробегались по залу, пока он завершал собрание. На этом мы заканчиваем наш стратегический брифинг. Сотрудники закивали, собирая свои записи. Атмосфера в комнате начала расслабляться. Но вдруг Николас снова заговорил. Но перед тем, как разойтись, одна небольшая деталь. В зале повисла тишина. Эмма почувствовала, как его взгляд остановился на ней. Спокойный, но пронизывающий. Николас слегка склонил голову, оценивая ее с головы до ног. «Наша компания гордится своим имиджем и профессионализмом», протянул он с легкой усмешкой. Однако некоторые сотрудники, кажется, не считают, что внешний вид имеет значение. Несколько человек переглянулись. Эмма ощутила, как у нее сжался желудок. Он говорил о ней. Она чувствовала, как на нее смотрят, как в воздухе зависло молчаливое осуждение. Но вместо того, чтобы опустить голову, она спокойно сложила руки и встретила его взгляд. «Я не знала, что для профессионализма требуется подиумный наряд, мистер Картер». Николас усмехнулся. «Нет, но восприятие — это сила, мисс Брукс. И если вы хотите подняться выше, стоит задуматься о том, как вас видят». Тишина. Эмма крепче сжала ручку. Она могла бы сказать что-то резкое, что-то, что сотрет его самодовольную улыбку. Но вместо этого она глубоко вздохнула, выпрямила спину и сказала ровным голосом: «Учту это». А затем спокойно встала, собрала свои вещи и ушла. Николас наблюдал за ней, все еще усмехаясь. Но почему-то он не мог отделаться от ощущения, что только что совершил ошибку, а через несколько дней на гала-вечере он поймет это сполна и окажется в полном шоке. Она не заботилась о моде, но сегодня заставила всех замереть в изумлении. Эмма Брукс не носила дизайнерских вещей. Она зарабатывала свое место трудом, поздними ночами, ранними подъемами, усердной работой. А Николас Картер, человек, который никогда не знал, что такое борьба, думал, что ее ценность определяется одеждой. Это было невыносимо. «Эй, ты в порядке?» Эмма подняла взгляд. Перед ней стояла Мия, одна из немногих, кто не поддавался офисным интригам. Картер самодовольный, невыносимый. Эмма вздохнула, потирая виски. Мия усмехнулась. «Ну, это не новость». Эмма хмыкнула. Но тут в глазах подруги мелькнул озорной блеск. «Ты ведь придешь на гала-вечер на следующей неделе, да?» Эмма замешкалась. «Я не собиралась...» Мия ахнула. «Нет, так дело не пойдет. Ты просто обязана прийти». Она наклонилась ближе, ее голос стал заговорщицким. «Подумай сама. Шанс заткнуть за пояс мистера. Одежда — залог успеха. Докажи, что тебе не нужно его одобрение». Эмма задумалась. Она не стремилась впечатлить Николаса, но напомнить ему, что она не хуже, вне зависимости от одежды. Она подняла подбородок и кивнула. «Ладно», — сказала она, — «сделаем это». Годовой гала-вечер Carter Enterprises — это праздник роскоши. Громадный бальный зал, хрустальные люстры, сияющие, как бриллианты. Элита Нью-Йорка, бизнес-магнаты, знаменитости, аристократы. Николас Картер вошел в зал в безупречном черном смокинге. Спокоен, собран, уверен. Он приветствовал инвесторов, вел светские беседы, но мысли снова и снова возвращались к Эмме Брукс. Почему? Потому что она не отвела взгляд, не смутилась. Она стояла перед ним с уверенностью, которую он редко встречал. Но, как он полагал, такие женщины не посещают подобные мероприятия. Она, вероятно, вообще не пришла. Или... Когда Эмма вошла в зал, тишина накрыла толпу. Николас обернулся и замер. Эмма Брукс. Женщина, которую он когда-то считал неуклюжей и серой, выглядела ошеломительно. Изумрудное платье идеально облегало ее фигуру, мягкие волны волос обрамляли лицо, легкий макияж подчеркивал взгляд. Она не пыталась выглядеть дорого.
Она выглядела неотразимо. Она... Это была она? Николас не мог оторвать от нее глаз. Та самая женщина, над которой он насмехался всего несколько дней назад, теперь завораживала всех в зале. Эмма двигалась с непоколебимой уверенностью. В каждом ее шаге чувствовалась скрытая сила. Впервые в жизни Николас Картер потерял дар речи. Он всегда контролировал ситуацию. Всегда. Но с того вечера на гала-вечере все изменилось. Он пытался убедить себя, что это просто удивление. Увидеть, как серая, ничем не примечательная сотрудница превратилась в женщину, от которой невозможно отвести взгляд. Но почему тогда он не мог перестать думать о ней? Каждый раз, заходя в офис, он ловил себя на том, что ищет ее взгляд. Ему было любопытно, что она наденет сегодня, как посмотрит на него. И хуже всего ему невыносимо не нравилось, что другие мужчины тоже это замечали. В понедельник утром он пришел в офис раньше обычного и увидел то, что заставило его кровь закипеть. Эмма стояла у кофемашины, смеясь над чем-то, что сказал ей Даниэль. Молодой, харизматичный топ-менеджер, которому явно слишком нравилось ее внимание. Николас сжал челюсти. С каких пор она так смотрела на Даниэля? И почему его это так раздражало? Это не ревность. Это абсурд. Но когда Даниэль, непринужденно улыбаясь, положил руку ей на спину, ведя в сторону конференц-зала, Николас ощутил странный жар в груди. Весь день его мысли были спутаны. А когда Эмма уверенно прошла мимо его кабинета, не удостоив его даже взглядом, он вдруг сделал то, чего никогда бы не позволил себе раньше. «Мисс Брукс». Эмма остановилась, медленно повернулась. Ее лицо оставалось непроницаемым. «Да, мистер Картер». Он открыл рот, но не знал, что сказать. Едкие замечания, язвительные фразы — они уже были на языке. Но, глядя на нее сейчас, на женщину, которая разрушила все его представления, он произнес лишь одно — «Ничего». Эмма слегка приподняла бровь, но не стала задавать вопросов. Она просто развернулась и ушла. Она просто развернулась и ушла. И это злило его еще больше. Николас Картер не привык к тому, чтобы его игнорировали. Но Эмма Брукс, она делала это с пугающей легкостью. С момента гала-вечера она оставалась вежливой, профессиональной, но холодно отстраненной. И это сводило его с ума. Поэтому он сделал то, что умел лучше всего. Создал ситуацию, в которой она не сможет его избежать. После собрания, когда сотрудники покидали конференц-зал, он шагнул вперед, преграждая ей путь. «Мисс Брукс». Она подняла взгляд, ее карие глаза оставались спокойными, но настороженными. «Да, мистер Картер». Он внимательно посмотрел на нее. «Вы избегаете меня». Эмма слегка склонила голову. В ее взгляде промелькнул легкий намек на насмешку. «Не знала, что ваша работа требует моего внимания вне рабочих обязанностей». Он сжал челюсти. Почему она была так непоколебима? Почему эта уверенность раздражала его больше, чем насмешки или презрение? Просто любопытно. Его голос прозвучал слишком гладко, слишком хищно, что после гала вечера вы вдруг утратили интерес ко мне. Эмма посмотрела на него и усмехнулась. Коротко, без тени восхищения. Я не знала, что мы вообще когда-то вели глубокие беседы. Николас сузил глаза. Он ожидал, что она смутится, запнется, попытается оправдаться. Но нет. Она была совершенно спокойна. Это раздражало его, и он допустил ошибку. Он усмехнулся. Его голос стал ледяным. Так это было просто показное выступление? Нарядиться, чтобы доказать что-то окружающим? А теперь, когда все тебя увидели, больше нет смысла продолжать этот спектакль? Как только он произнес эти слова, понял, что совершил ошибку, потому что впервые ее безупречная маска дала трещину. Ее лицо застыло, но в глазах что-то изменилось. Это была не злость, хуже. Разочарование. Она тихо усмехнулась, коротко, безрадостно. «Я должна была догадаться». Николас нахмурился. «О чем ты?» Она встретилась с ним взглядом, ее голос был ровным, но острым, как лезвие. «О том, что, кем бы я ни стала, как бы ни старалась, для вас я всегда останусь той самой девушкой, над которой вы смеялись. Это не так? Мне не нужно ваше одобрение, мистер Картер», — перебила она его. «И уж точно не нужно ваше мнение о том, кто я». И, не сказав больше ни слова, она развернулась и ушла. Она прошла мимо него. Николас застыл. Впервые в жизни он не знал, как исправить то, что только что разрушил. Николас Картер привык к порядку, к контролю, к предсказуемости.
Но с того момента, как Эмма посмотрела на него с чистым разочарованием, прежде чем отвернуться и уйти, он не чувствовал ничего, кроме хаоса. Сначала он убеждал себя, что это не важно, что она не важна. Но затем он начал замечать не просто ее уверенность, которая никогда не давала трещин, не просто ее взгляд, всегда прямой, всегда гордый, несмотря ни на что. Нет, он начал видеть ее, как она приходила в офис первой и уходила последней, как решала проблемы еще до того, как они достигали его стола, как даже самые молодые сотрудники тянулись к ней. А потом случилось то, что заставило его остановиться. Он проходил мимо комнаты отдыха, когда заметил стажерку, нервную, растерянную, едва не выронившую стопку документов. Прежде чем бумаги разлетелись по полу, Эмма уже была рядом. Она опустилась на колени, помогая собирать листы, что-то, мягко говоря, девушке. Николас смотрел, как она терпеливо объясняла, направляла, помогала. Не ради похвалы, не ради признания, просто потому, что ей не было все равно. Что-то болезненно сжалось в его груди. Он был так ослеплен ее внешностью, что не видел, кем она была на самом деле. А что, если все это время он ошибался в ней? Это началось как обычный деловой ужин, престижный ресторан, элитные переговоры. Николас слушал вполуха. Его внимание было приковано к другому. К ней. Эмма. Она тоже была приглашена. Ее вклад в компанию был настолько значимым, что теперь у нее было место за этим столом. Николас ожидал, что она просто будет наблюдать, что промолчит. Но вместо этого она заговорила, она спорила, отстаивала свою точку зрения, приводила доводы. Уверенно, спокойно, остроумно. Она не просто говорила, она управляла вниманием всего зала. И, похоже, не только его. Через стол кто-то наблюдал за ней слишком пристально. Виктор Блэквелл, уверенный в себе, безупречно одетый, обольстительный бизнесмен. Николас сразу заметил его интерес. Как Виктор наклонился ближе, как не отрывал от нее глаз, как его голос стал мягче, почти личным, а затем случилось это. Виктор поднял бокал и, улыбаясь, произнес: «Мисс Брукс, должен признать, вы впечатляете. Как насчет ужина? Только вы и я». В зале воцарилась тишина. Эмма замерла. На полсекунды. Не из-за смущения. Она просто не ожидала. Но прежде чем она успела ответить, она занята. Голос Николаса прозвучал резко, уверенно. В нем звучало нечто, что невозможно было спутать ни с чем другим. Присвоение. Эмма резко повернула голову к нему. «Прошу прощения». Николас встал. Быстро. Схватил ее за запястье, мягко, но непреклонно, и поднял с места. «Нам нужно поговорить». Он потянул ее к террасе, оставляя за спиной удивленные взгляды. Как только они оказались снаружи, Эмма выдернула руку. «Что, черт возьми, это было?» Николас нервно провел рукой по волосам. Он был раздражен. «Раздражен? Нет. Выведен из себя. Ты думаешь, что можешь просто пойти на ужин с кем угодно?» Эмма скрестила руки на груди. Уголки ее губ дрогнули в насмешливой улыбке. «Ты серьезно пытаешься мне указывать?» Его челюсть напряглась. «Я говорю, что Блэквеллу неинтересны деловые переговоры. И ты это знаешь». Она приподняла бровь. «И тебе какое дело?» «Тишина». Николас отвел взгляд. На долю секунды. Ровно настолько, чтобы она заметила мелькнувшую в его глазах неуверенность. Он выдохнул. «Я не хочу, чтобы тобой воспользовались». Эмма внимательно смотрела на него, всматриваясь, изучая, и вдруг поняла, ее губы приоткрылись. «О, Боже!» Она наклонилась чуть ближе, ее голос стал почти шепотом. «Ты ревнуешь?» Николас напрягся. «Я не...» Эмма рассмеялась, тихо, уверенно, с оттенком победы. Впервые в жизни Николас Картер выглядел растерянным. Она сделала шаг вперед, слегка склонив голову на бок. «Абсолютно точно ревнуешь», — он стиснул зубы. «Возвращайся внутрь, Брукс». Но когда она повернулась к двери, на ее губах играла ухмылка. А Николас... Он выругался себе под нос. Потому что знал, что она права. Он ревновал. И самое худшее, он не знал, что с этим делать. С того вечера все изменилось. Николас по-прежнему был Николасом, властным, невозможным, раздражающе самоуверенным. Но что-то стало другим. Он больше не бросал в ее сторону колкие замечания. Он стал замечать, когда ей было тяжело, и помогал неявно, но незримо. Как в тот день, когда она тонула в бумажной работе,
И внезапно половина ее дел уже была выполнена, одобрена и разложена по папкам. Или когда ее ноутбук сломался, а прежде чем она успела отправить запрос в техподдержку, новый уже стоял у нее на столе. Сначала она отказывалась верить, что это его рук дело, но однажды вечером она забыла телефон в конференц-зале и вернулась за ним. И застыла на пороге. Николас стоял у ее стола. Он еще не заметил ее. Она наблюдала, как он с видом полной невозмутимости кладет завернутый сэндвич рядом с ее компьютером. Не холодный, расчетливый магнат, не беспощадный бизнесмен, просто мужчина, который, несмотря на все свои усилия, начинал заботиться. Что-то теплое вспыхнуло у нее в груди. Может быть, Николас Картер не такой уж и ужасный. Николас Картер никогда ничего не боялся. Миллиардные сделки? Легко. Переговоры с самыми жестокими бизнесменами? Просто. Контроль над целой корпорацией? Обыденность. Но это пугало его до чертиков. За последние недели он наблюдал, как Эмма Брукс пробирается сквозь стены, которые он строил годами. И хуже того, он позволял ей, он замечал ее, видел ее в деталях, в которых не должен был. Как она прикусывала губу, когда сосредоточенно читала документы, и как ему хотелось, чтобы это было из-за него. Он видел ее слишком хорошо, как она поджимала губы, когда была глубоко в мыслях, как заправляла прядь волос за ухо, когда злилась, как ее смех звучал слишком звонко, слишком свободно, как она спорила с ним, бросая вызов, не боясь его ни на секунду. Как просто сама Эмма была единственным, что не поддавалось расчету в его идеально выстроенной жизни. И это пугало его до чертиков, потому что он знал, как заканчиваются такие истории. Любовь не была роскошью, которую он мог себе позволить. Он видел, что она делает с людьми. Брак его родителей был доказательством. Отец всегда ставил компанию на первое место. Мать просила большего, больше времени, больше внимания, больше его. В конце концов, она ушла, и Николас пообещал себе, что никогда не допустит того же, что никогда не позволит любви сделать его слабым. Поэтому он принял решение. Глупое, жестокое, больное, он оттолкнет ее, прежде чем потеряет контроль окончательно. Эмма шла к конференц-залу, когда услышала его голос. Она не собиралась подслушивать, но потом услышала свое имя. Она замерла. Дверь была приоткрыта. Внутри — Николас. Говорил с Виктором Блэквеллом, тем самым мужчиной, который предлагал ей ужин. Виктор усмехнулся. «Николас», — говорят, — «ты проявляешь особый интерес к мисс Брукс». Сердце Эммы застучало быстрее. Она ждала, надеялась, что Николас опровергнет это, что скажет что-то, что докажет. Ее догадки были ошибочными. Но затем он заговорил, ровным, бесстрастным, холодным голосом. «У меня нет времени на такие отвлечения». Воздух вырвался из ее легких. Виктор приподнял бровь. «Отвлечения?» Николас выдохнул, словно обсуждал что-то незначительное. «Она хороша в работе, но не более. Отношения, пустая трата времени. Острая, глухая боль пронзила ее грудь. Она была идиоткой, дала себе поверить, что Николас Картер, тот самый высокомерный CEO, который столько лет смотрел на нее свысока, мог заботиться, что он мог быть большим, чем просто бессердечный бизнесмен. Но она ошибалась. Всегда была ошибкой. Просто мимолетным развлечением, чем-то временным, чем-то заменимым. Она развернулась и ушла, прежде чем услышала что-то еще. Потому что услышанного было достаточно. В тот вечер она не пошла домой, она пошла прямо к своему столу. Прямо к заявлению об увольнении. А утром ее уже не было. Николас Картер никогда не заботился о том, что люди уходят. Сотрудники приходили и уходили. Партнеры меняли стороны. Любовники исчезали. Так устроена жизнь. Но когда Эмма Брукс ушла, что-то внутри него сломалось. Сначала он говорил себе, это было ничто. Просто еще одна сотрудница. Просто работа. Так он говорил себе. Но уже в первое утро без нее он почувствовал это. Пустоту. Кофе стал горьким, без ее саркастичных комментариев в перерывах. Совещания стали скучными, без ее дерзких возражений. Кабинет стал холодным, тихим, безжизненным. Работа потеряла смысл. Числа больше не имели значения, прибыль не приносила радости. Потому что в чем был смысл? Он провел всю жизнь, строя империю. Но теперь не было никого, с кем ее разделить. И в этот момент его осенило. Он был неправ во всем. Эмма не была просто сотрудницей. Не была отвлечением. Она была единственным человеком, который по-настоящему его видел.
И он отпустил ее, но он не мог позволить, чтобы их история закончилась так. Поэтому он сделал единственное, что имело смысл. Он отправился за ней. Николасу потребовалось время, чтобы ее найти, но он нашел. Эмма теперь работала с благотворительной организацией, помогающей молодым женщинам в бизнесе, и сегодня вечером она была главным спикером на благотворительном гала-вечере. Он не колебался. Когда он вошел в зал в своем безупречно сшитом костюме, впервые в жизни он был не CEO Николасом Картером. Он был просто мужчиной, который любит. И с того момента, как он увидел ее, его мир снова обрел смысл. Эмма стояла на сцене, уверенная, прекрасная, непоколебимая. Она говорила с таким огнем, с такой страстью. Она была ослепительна. И Николас знал. Он никогда в жизни не хотел чего-то сильнее, чем он хотел ее. Поэтому, как только она закончила говорить, прежде чем аплодисменты успели утихнуть, он двинулся прямо на сцену. Зал замер. Эмма повернулась. Ее глаза расширились от шока. «Николас?» Он сделал глубокий вдох, крепче сжав микрофон. «Я был неправ». Его голос был твердым, но в нем звучала чистая, неразбавленная эмоция. Зал зашептался. Эмма смотрела на него. Сердце гулко билось в груди. Николас сглотнул. Он никогда не делал ничего подобного. Но ради нее он был готов на все. «Я судил тебя потому, как ты выглядишь», — признался он. «Я отмахнулся от тебя, потому что был слишком высокомерен, чтобы увидеть, кто ты на самом деле». Эмма замерла. Дыхание сбилось. Он сделал шаг ближе. Ему было наплевать на публику. «Я думал, что у меня нет времени на любовь». Его голос стал тише и честнее, чем когда-либо. «Я думал, что любовь делает слабым». Он посмотрел ей в глаза. Глубоко, без защиты. «Но потом ты ушла, и я понял. Единственное, что делает меня слабым, — это потерять тебя». Ее глаза заблестели. «Я люблю тебя, Эмма», — сказал он. Голос голый, истинный, настоящий. «Мне все равно, что было в прошлом. Мне все равно. Все, что мне нужно, — это ты». Зал замер. А потом Эмма заговорила. Последние недели она провела, пытаясь забыть его, пытаясь убедить себя, что Николас Картер ее недостоин. Но сейчас, смотря в его глаза, видя правду, уязвимость, любовь, она знала, он не лгал. Перед ней был не тот холодный, самоуверенный мужчина, которого она встретила много месяцев назад. Перед ней стоял человек, который изменился ради нее. По ее щекам скатилась слеза, она сделала медленный, дрожащий вдох и улыбнулась. «Ты идиот!» — прошептала она. Николас тихо рассмеялся. «Это да?» — Эмма кивнула. «Да». Зал взорвался аплодисментами, но Николас ничего не слышал, потому что в следующий миг Эмма была в его объятиях, и ее поцелуй сказал больше, чем 1000 слов. Впервые в жизни Николас Картер знал, он нашел то, что дороже всех денег в мире. Николас Картер когда-то верил, что любовь — это слабость, но теперь он знал лучше, потому что сейчас он стоял в прекрасном саду, залитом мягким золотым светом, среди белых роз, и ждал единственную женщину, которая когда-либо имела значение. Сегодня тот самый день. Прошел год. Год, в течение которого он зарабатывал ее доверие. Доказывал свою любовь не просто словами, а поступками. И теперь он был готов сделать следующий шаг. Эмма вошла в сад. Ее глаза расширились от удивления. «Николас!» «Что это?» — прошептала она, оглядывая мерцающие огоньки, дорожку из свечей и уютный столик для двоих. Николас улыбнулся, взял ее за руку. «Просто ужин», — сказал он, ведя ее к столу. Эмма прищурилась. Николас Картер не делает просто ничего. Он улыбнулся, но в его глазах было волнение. Они ужинали, смеялись, говорили. Но Николас едва мог сосредоточиться, потому что знал, этот вечер изменит все. Когда ночь стала еще темнее, он, наконец, встал. Залез в карман. Эмма затаила дыхание. И в следующий момент Николас Картер опустился на одно колено. В руке маленькая бархатная коробочка. Он открыл ее. Внутри кольцо. Простое, но изящное, как она. И впервые в жизни он смотрел на кого-то. Не как на бизнес, не как на сделку, которую нужно выиграть, а как на свое будущее. Эмма Брукс. Его голос был твердым, но в нем звучала эмоция. Она вздрогнула. Глаза блестели от слез. Николас сделал медленный вдох. «Раньше я думал, что любовь — это отвлечение». Он посмотрел на нее так, как будто больше никогда не хотел смотреть ни на кого другого.
Но потом ты вошла в мою жизнь, и внезапно ничего другого больше не имело значения. Эмма прикрыла рот рукой, слезы блестели на ее ресницах. Николас сделал последний шаг. «Ты изменила меня». Он сглотнул, и его голос стал почти шепотом. «Ты сделала меня лучше». Его глаза были искренними, глубокими. «И теперь я не могу представить ни одного дня без тебя». Тихий вдох, удивленный, дрожащий, а затем Эмма зашептала: «О, Боже, Эмма!» Его голос дрожал, сердце громко стучало в груди. «Ты выйдешь за меня на мгновение?» Тишина. А затем слезы, сверкающие на ее щеках, глухой полузадушенный смех и шепот. «Да», а потом громче. «Да, Николас, 1000 раз да». Николас выпустил дыхание, которого даже не замечал, скользнул кольцом ей на палец, а затем притянул ее к себе в самый глубокий, самый искренний поцелуй в своей жизни. И в этот момент он знал, он нашел свое навсегда. 1 год спустя их свадьба была как сон. Не из-за дорогого зала, не из-за роскоши, а потому что это было настоящее. Когда Эмма шла к нему по проходу, их глаза встретились, и Николас понял, он никогда в жизни не был так уверен в чем-то. Но самое важное началось после свадьбы. Они построили что-то вместе. С ее страстью и его ресурсами они создали инициативу «Брукс Картер», программу, которая помогала молодым женщинам строить карьеру в бизнесе, давала им наставничество, возможности. То, за что когда-то сама Эмма боролась в одиночку. Их дни были наполнены смыслом, их ночи — смехом, разговорами и любовью. И каждое утро, просыпаясь рядом с женщиной, которая изменила его жизнь, Николас знал, он нашел то, что деньги никогда не смогут купить. Счастье, любовь, будущее, ради которого стоило все. Николас Картер думал, что успех — это все, что власть, что богатство, что контроль — единственное, что имеет значение. Но потом появилась Эмма Брукс, женщина, которая доказала ему, что он ошибался. Она была не просто сотрудницей, не просто мимолетным увлечением. Она была его величайшим вызовом, его самым важным уроком, его самой большой любовью. И в конце концов, не власть, не деньги, а именно она изменила его жизнь. Теперь они стоят вместе. Не просто как муж и жена, а как партнеры в жизни, в любви, в предназначении. Потому что любовь — это не просто найти кого-то. Это делать этот выбор каждый чертов день. Если эта история тронула ваше сердце, не забудьте поставить лайк, поделиться и подписаться.